Приготовим адыгейский сыр всего из 2 ингредиентов. С таким рецептом справится даже новичок. Красота! Всем привет! Вы на канале ТЛС. Рубрика «Домашние рецепты». Сегодня будем готовить адыгейский сыр. Будем готовить сыр на уксусе, а в следующий раз приготовим на сыворотке. Сыр у нас будет из цельного молока. А еще, смотрите, молоко у нас домашнее, и в молоке есть сливки. Молоко немножко отстоялось, сливки мы будем снимать. Сейчас я вам покажу поближе, сколько у нас сливок. Кстати, если интересно процесс, как снять сливки с молока, пишите в комментариях, а я вам подробно расскажу и покажу. Поехали готовить сыр. Итак, как я обещала, я показываю, сколько у нас сливок. Смотрите. Прям вот видно, как отстоялись сливки. И мы их будем снимать. Хотя готовить можно сыр вместе со сливками. Итак, наливаем молоко в кастрюлю и ставим нагревать. Кстати, ловите лайфхак, как можно закрепить термометр. Если термометра нет, то можно просто молоко почти довести до кипения. А так доводим до температуры 85-95 градусов. И дальше вливаем уксус. У нас столовый. Уксус разбавленный с водой. Если уксус яблочный, с водой разбавлять не нужно. Просто его понадобится чуточку больше. Уксус вливаем в несколько этапов, частями, не весь сразу. И смотрим, когда у нас молоко начнет сворачиваться. Конечно, наш результат такой, что нам нужно получить сыворотку зеленоватого цвета. Поэтому будем вливать до того момента, пока не добьемся того самого цвета. Вот именно тот самый цвет, который нам нужен. Все, можем переливать наш сыр в формы. Можно перекладывать сыр на дуршлаг, можно перекладывать сразу в формы. Так как у меня формочек не хватило, я перекладывала и на дуршлаг, и в формочки, причем абсолютно разные. И из-за того, что у меня было 2 банки молока, было много сыра. Поэтому делала в несколько этапов. Вот так. Здесь важно то, чтобы сыворотка максимально стекла. Поэтому можно воспользоваться даже чуточку прессом, но не сильно большим и ненадолго, буквально на 5 минут. Для этого хорошо подойдет банка с водой. Вот так. Через 5 минут сыр переворачиваем и присаливаем немножко. Так делаем с каждым кусочком. И потом снова через 5 минут перевернем и снова присолим. Все, наш сыр готов. И есть его можно практически сразу. Посмотрите, какая красота. А вы подписывайтесь, ставьте лайк и жмите на колокольчик. А мы с вами еще приготовим адыгейский сыр на сыворотке. Смотрите, у меня 2 головки. Формочка у меня вот такая вот одна. Поэтому вот у меня использована была еще вот такая форма для сыра. То есть для 2 головок. А можно использовать, сейчас покажу, вот такой вот дуршлаг. Тоже можно было сюда положить, чтобы стекал сыр, и переворачивать его аккуратненько. Пришли мои помощницы, когда я сыр снимаю. Значит, смотрите, у меня в итоге из 2 банок 3-литровых молока получилось вот 2 такие головки сыра, примерно по 400 граммов каждая. Вот. Да, и еще формы вот там вот я смазала растительным маслом. Обе формы. Так сыр будет храниться более надежно.